И сейчас мы будем пранк песни. Вы не знаете где. Я сейчас иду. И там гром идет. Короче, вы поняли. Так, я уже километр пробежала. Теперь где-то сумка вязалась. Гром гремит, гроза идет. Тучи хмурыми идут. Сейчас я буду устраивать пранки песни в подъезде. Пошлите посмотрю. Я пришла к тому подъезду. Набираем любой номер. 71, давайте. Будем петь вжух-вжух. Ладно. 77 набираем. Я просто люблю набирать, потому что это не мой подъезд. Не открывают. 78 давайте. Не страшно, блин. Да? Вжух-вжух, как это клево. Вжух-вжух. Это кто? Проще простого. Не терять нима. Да, логика зашкаливает. Ладно, давайте 75. 75. Короче. Ставьте лайк. Всем пока.